Сегодня разбираем 4-конфорочную плиту Абат. Не греют конфорки. Какие-то плохо греют, какие-то не греют. Полная разборка конфорки показывает, что тен просто расплавился, рассыпался на 3 части. Поэтому ставим ремкомплекты и запускаем конфорки в работу. И тут два варианта: либо ремкомплекты менять, либо целиком конфорку. Это, как говорится, по желанию клиента. Также в одной из конфорок подгорела контактная группа на переключателе. Именно те контакты, которыми чаще пользуются. Ставим новый и конфорку запускаем в работу.